Мы снова в лесу, и у нас сегодня новый участник, затюнингованный, так сказать, Toyota у нас. Вложено у нее около 17 тысяч евро, нормально, так 5 сантиметров лифт, колеса, все как надо, да? Ну и наши патруль. Да. Вот. Архайджик iespējams. Подняли машину, хайджик установили. Tas kompresors ir līdzi? Jā, protams. Kā viņš strādā, es neprobaudīju. Pīpē? Jā. Viņš ir... Nihуя nav. Vajag mēģināt, tur būs pa lielu. Tagad viņi ir silta, mēģinām uzpumpēt vienkārši. Одна проблема за другой. Случайно хайджек слетел. Да. Короче, все починили. Можем отправляться. Ничего вроде нет, да? Да, тут будет просто. Что стоит там еще? Бля, ёпта. Что там? Провалился. Первый, короче, засел. Немного повыше поставили, чтобы его наверх тянуло.
Будешь на соревнования? Угу. Я думаю, тут с разгона, не? Попробовать. Теперь очередь нашего патруля. Чуть-чуть психанул. Да-да-да. Ну что, пришла очередь нашего патруля. Guarda que está. Я уже вытягиваю, ребят. Давай. Tā nevar darīt, tik parasti nevajag. Ну вот и мы сели. Pilnīgi, tur ir izrakts. Jā. Еще дай. Отпусти трос. Vēl. Все.
застрял. Конкретно засел. Там очень глубоко. Грязь засасывает еще, поэтому да. Вот такие вот дела. Ну что, прицепили лебедку к машине, к дереву. 2 лебедки. Ну да, 2 лебедки уже вытащить. Ну, что не первый раз засели. У нас пока было ориентирование. Вот, в предыдущем видео мы тут застряли. Еще в дни самых первых наших отходов мы тут застревали. Ну, вот 3-й раз. Поехали дальше. Как он прыгает. Мое любимое дерево. Засеяны, конечно. Те проехали, потому что они выше. А у нас стоп, стандартная подвеска.
Пилос, бля. Ты сейчас все, блядь, твердо нахуй. Сука. Ты жив? Все, сел на брюк. Ну тут так и было, тут выкопали давно. И Оскар больше потом сегодня ехал, нет? Оскар из-за того, что он с дрифтом шел. Да, здесь он сел сейчас. Походу я немножко ниже, чем вы. Нет, ты попал. Залью. Он просто мордой наверху ехал, жопу ее. Все, бля. Ну вот и сказки засевшего на брюк. Он пошел, потому что в дрифте зашел. У него морда была сверху, колеса по колее задницы. Вот, а мы в колее засели. Ну все, вроде так справимся. Ребятки вытаскивали его. Лай без репа, блядь. О! Не, засел. Получится. Байка, слыпа, я. Давай, Вэлл, приехали. Браво! Tā ir pilnīgākā klipa uz upe, ja? Блядь, отпусти. А еще отпусти. Короче, вытаскиваем его лебедкой.
Сейчас отъедем, чтобы они смогли нормально проехать. Нет, только что не засел. Блин. Сели. Kaari oksaa paljon. Вытаскиваем нашего патруля. Хотя даже не знаем, кого вытаскиваем. Либо патруля, либо вдвоем. Где-то видел этот поворот. Этот поворот. Так, это обзорся, он опять приказывает. Теперь будем сюда вытягивать. Он на тормозах. Не, мы его тянем. Скользит. Сейчас попробуем развернуться и передом будет патруля. Ребята, тут по машине. Ну или к дереву, да, очень хороший вариант. Не, так не надо. Не надо так. Да, ему бы налево выбраться там
твердо поехать. Развернулся и все, потихоньку поехал. Как-нибудь забраться наверх. Класс. И это досел. Пытаемся как-то выехать, чтобы может его как-то подтянуть. Потому что пока все идет очень-очень туго. Ё-моё. Если мы сейчас туда еще упадем, то все. Liekas, ka man jādomā īsti augstā un jāmēģina nākamā atpakaļ. Vienīgais, ka tagad zaļajiem patrolam ir точно nerādēties. Так, у нас там палка в колесо залезла. Вот, вытащили, встали. Ждем. Подъедут, вытащат нас и поедем дальше. Короче, пока я тут помогал, у нас уже, считай, вытащили.